Значит, следующее стихотворение тоже, тоже как бы э, посвящено такой украинско-русской проблематике. Стихотворение называется «Евтушенко». Это такая журналистская история. Вот так за всей этой беготней сколько глупостей приход приходится делать. Кто бы подумал. Утром звонит знакомый, говорит, брат, выручай, срочно нужен материал. Ну и вместо того, чтобы вернуть себе человеческий вид, должен теперь защищать друзей от бытовых неурядиц. Что это? Спросил он. Материал, говорю. Память Евтушенко. «А что, уже?» – спросил он. «Да, говорю, я вчера где-то в кафе услышал. Или на вокзале, когда догонялись. Знаешь, там есть круглосуточный». «Знаю», – ответил он. «Эх, блядь, а я только на днях его выступления слушал по радио. Об интеллигенции. Или о демократии». «Наверное, все-таки о демократии», – подумав, сказал я. «Да», – согласился он. «О демократии». «Знаешь», – сказал он, помолчав. «Я иногда думаю, что на самом деле вся демократия – это большая куча говна. Вся-вся демократия. Согласись». Был поздний вечер, мы уже стояли на вокзале под круглосуточным, и я не знал, чем ему возразить. Следующим утром он опять позвонил. Ну вот что сказал взволнованно, тут такая беда, он оказывается еще живой. Хорошо, что я утром проверил, попали бы мы с твоим материалом. Ну слава богу говорю, кто бы мог подумать. «Что, слава Богу!» – раскричался знакомый. «Что, слава Богу! У нас дыра в полосе! Пришлось давать два кроссворда! А мы не газета кроссвордов, понимаешь? Мы не газета кроссвордов!» Хорошо говорю, уже когда он успокоился. Так что материал забрать, материал задумался он. Нет, материал пусть лучше останется у нас. Сколько еще там ему осталось? А материал вышел хороший, короткий, а главное, честный.